Антихристе, байстрючка, нехай тебе б Господь покарає за твої гріхи. Нема в тебе ні стида, ні совісті, дитино. Роздираха, проститутка з тебе виросте. Ой, проститутка. Именно так звучал голос моей верующей бабушки, очень большой праведницы, которая отдала церкви и вероисповеданию, и религии очень много лет 20 точно. Она пыталась исцелиться от грехов, от бронхиальной астмы, и в конце жизни баптисты хотели переписать ее квартиру на себя. Слава Богу, бабушка сообразила, что не они ее до смерти дохаживали, и она этого не сделала. А ведь всякое могло случиться. Перед людьми соромно, стидаюся дитини своєї. Антихрист. Так бабуля разговаривала со своим сыном, вот, который всю жизнь ее ненавидел. И в таких условиях я частично росла в своем детстве. Это тоже внутри меня есть. Вот, распаковываю вам, показываю свои драгоценные камни, которые храню у себя в почках и в мочевом пузыре.